Правила поведения на природе. 100 советов, как навредить. Погодка сегодня просто замечательная. В такую погодку лучше всего кушать морковное мороженое. Ой, что это? Друзья, во время грозы не следует прятаться под одиноко стоящими деревьями. Если поблизости нет деревьев, где можно укрыться, вы можете лечь в низменность или канаву. Мамочки-курочки, мне страшно. Спокойно. Главное не паниковать. Отключите все свои мобильные телефоны. Класс! Как здорово, что мы знаем правила безопасности. Маринованная свинина. Ну, сейчас я вам покажу. Чупа-чум, хоккей с мячом. Это дикие кабаны. При встрече с ними лучше залезть на дерево. Эй, чё там, а? Слышь, Боров, чё-то я не пойму. Я только что слышал тут чей-то разговор, а сейчас тут никого нет. Смотрите, какой замечательный ресторан! Ягоды! Обожаю ягоды! Я дико извиняюсь, но не следует есть ягоды в лесу. Они могут оказаться ядовитыми, как и грибы. Ну ты бобр и зануда. Пусть я буду и занудой, но зато мы все останемся целыми и невредимыми. А! Мы заблудились. Срочно звоните в 112. Пусть нас ищут. Если вы заблудились в лесу, идти нужно вдоль линии электропередач, железной дороги или вдоль реки. Эта дорога обязательно выведет вас к какому-нибудь населенному пункту. Долго нам еще идти? Я уже задних лап не чувствую. Ура! Деревня! Я вижу деревню! Мы спасены! Спасибо тебе, книга! Твои советы нереально крутые! Вот видите, а вы переживали. Со знаниями правил безопасности никогда не пропадешь. А! Чупа-чум, хоккей с мячом, а? Красава, Боров! И еще одного туриста поймали.